Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков продовжує насміхатись із місцевих. Окупаційна влада не може забезпечити захист і перекладається на саме населення. Раніше роздавали вогнегасники, бо пожежники не їдуть у прикордонні населені пункти. Тепер будуть видавати помби. Мешканці Білгородщини сприйняли це як приниження. Огнетушители раздают, но этого недостаточно. Так дронов много, имущества дома горят. Что можно сделать для того, чтобы помочь спасти свое имущество? Отвечаю, начиная с понедельника будем, раз... будем раздавать специально разработанные мобильные установки, в которые входит помпа, емкость для воды, шланги для тушения, шланги для подачи воды, шансовый инструмент, спецодежда. А все це на небольших автомобільних тележках. Нагадаю, влада російського регіону закупила тисячу вогнегасників, які передадуть мешканцям прикордонних з Україною населених пунктів. У Білгородській області РФ влада запропонувала жителям самим гасити пожежі, які виникають після спроб російської ППО знищувати безпілотники, які атакують стратегічні об'єкти на території держави-агресорки. Доброе утро, дорогие друзья. Продолжаем принять мир по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза это пивидроны, которые бьют по частным жилым домам, по автомобилям, по мирному населению. Есть населенные пункты при разгорании частных домов, куда же невозможно сейчас заезд спецтехники МЧС, потому что по ним сразу будет нанесен удар. Поэтому мы приобрели из областного, за счет средств областного это огнетушителей. Очень благодарен Михаилу Юраеву, губернатору Ярославской области, который отправил уже нам 1750. И исполняющий обязанности губернатора Самарской области Вячеслава Федоричева 2000 штук. Эти огнетушители раздадим по домам, по тем населенным пунктам, которые находятся в непосредственной близости вдоль границы для оперативного принятия решения. Всем доброго дня, здоровья!